Всем привет! Зашла в Фикс Прайс и увидела вот такой антинакипин для чайников. В прошлый раз я была, там был только для утюгов, а теперь появился и для чайников. Вот написано «безвредно для здоровья». Так, это у нас жидкий концентрат, 3 капсулы по 20 мл. Эффективно удаляет известковый налет, продлевает срок службы бытовых приборов. Так. Залить в чайник 1 литр воды и добавить содержимое одной капсулы. Вскипятить и дать постоять 1 час. Чайник тщательно промыть. Ну что, сейчас найдем чайник какой-нибудь с накипью и протестируем. Так, я нашла старый чайник. Чистить я его уже не чистила, так как планировала его выбрасывать. И стоял у меня в сарае. Вон накипь, как видно, чайник старый. Вода у нас не очень хорошая. Я пыталась там что-то пошкрябать, прокипятить его, но ничего не получалось. Так что давайте нальем литр воды и кинем нашу капсулу. Так, воду я налила. Вот такие капсулы. Нам нужна одна. Так, ее надо отрезать, наверное, сейчас. Так, оторвала капсулу. Сейчас отрежем и зальем. Заливаем. Ставим чайник кипятиться. Вот чайник начинает закипать. Напомню, что после закипания нужно оставить еще на час. Сейчас, когда он закипит, мы посмотрим, что там. Может быть, уже какая-то реакция есть. И посмотрим, что будет через час. Так, в составе у нас кислота, поэтому нежелательно, чтобы это средство попадало на кожу. Вот вода очищенная, кислота лимонная и какой-то консервант. Мало токсично, осторожно. Не допускать контакта с кожей, слизистой оболочкой глаз. Так, ну чайник закипел. Давайте сейчас я его достану. Точнее, возьму и открою, посмотрим. Может быть, не стоит ждать целый час. Идет реакция, что-то шипит, бурлит. Оставляю на час и через час покажу вам результат. Прошел час. И вот что видим в чайнике. Накипь на дне осталась, ее стало меньше. Но она есть. Вот, чайник еще горячий. Может быть, если бы чайник был не в такой сильной накипи, то это средство исправилось бы. Ну, в принципе, еще 2 раза можно прокипятить, и думаю, он станет чистым. Так что покупайте. Средство вполне рабочее. От накипи однозначно помогает.